Welcome back to Dimitri's channel! Hello, hola. Яйцо. Яйцо. 1, 2, 3, 4. 4 яйцо. Dragon fruit, Avocado. mango, Bean sprout. Tofu. Onions. Banan. Riba. рыба. You can do it, you can do it. Хола, друзья! Итак, мы находимся во Вьетнаме уже 1,5 месяца, а это значит, что пришло время почитать наши траты-затраты. И также мы почитаем, сколько мы потратили именно в месяц переезда со всеми билетами и так далее. А также все с расчетом на то, что мы живем в довольно-таки туристическом месте в городе Дананг, вот, недалеко от моря, поэтому будем исходить из этих цен. How much? It's more than 1 kilo. В прошлой подобной серии я делал такую же серию с ценами, только о Филиппинах. И тогда было у меня придумано 3 пакета от самого экономного до мажорского, либо семейного. На этот раз я решил сделать всего 2 пакета, то есть я покажу только наш бюджет, на что мы тратили и сколько, и также покажу, насколько можно максимум сэкономить, то есть экономный вариант для тех, у кого денег нет, но хочется держаться, как обычно. Так что ставим лайк авансом и начнем. Да-да, я жду, ставь лайк авансом, пожалуйста. Все, спасибо и приступим. Кстати, вот в этом видео есть подробная история о том, как мы искали апартаменты во Вьетнаме в городе Дананг в пределах $300 в месяц. И там я показал несколько апартаментов в эту сумму от $250 до $300. Кстати, мне написало очень много людей о том, что режет слух. Да не делай так, типа не говори апартаменты, правильно, апартаменты. Вот. Я опять же погуглил и понял, что оба варианта правильные. Даже мой вариант, возможно, в какой-то степени более правильный. Так что оставьте свои замечания при себе, пожалуйста. Хотя нет, не оставляйте. Лучше пишите это все в комментариях. Это помогает продвигать видео. Прав я или не прав, в любом случае буду благодарен за это. Спасибо. Синьчао. 15. В итоге наш бюджет на апартаменты составляет $280 в месяц. И $40 мы заплатили примерно за коммунальные услуги, за электричество. Но мы, правда, пользовались кондиционером раз на ночь, каждую ночь мы включали. И второе, мы пользуемся обогревателем для воды, который тоже очень много потребляет энергии. Поэтому, увидев этот чек на $40, мы решили в следующем месяце попробовать экономить и не пользоваться кондиционером. Будем пользоваться только вентилятором на ночь. И иногда только включать обогреватель, только по необходимости, когда очень холодно дома. При заселении нам сразу пришлось заплатить этот депозит 50% от стоимости месячной стоимости аренды, и второе нам нужно было заплатить за 1,5 месяца проживания, такие условия по контракту. В итоге мы заплатили $570 в месяц вперед. Также хочу заострить ваше внимание на том, что мы живем в немного таком туристическом месте, недалеко от моря, и в этом районе апартаменты стоили в основном от $250 до $400 за месяц, но если пойти на другую сторону, здесь город делится на 2 части. Первая — это от моря до реки такая территория, и дальше от реки, и дальше это уже там больше локации не для туристов, а для местных. И там, как правило, это будет стоить намного дешевле, поэтому если
начать искать там для экономии, то будет это стоить, ну, мне кажется, это где-то от $100 можно находить, там, $250 уже, может, что-то будет прикольное, хорошее. Так что, если совсем прижмет, мы, возможно, переедем куда-нибудь туда, если мы будем еще продляться. Вот, к тому же здесь везде стройка идет, что не очень нам нравится пока. Закрою. Так, продолжим. Итак, следующий расход по убыванию – это будет еда и продукты. Сколько мы тратим в месяц? Итак, ну опять же, в марте. Да, хорошо, что я веду подробный учет всех расходов и доходов. Вот, поэтому я знаю наверняка. В марте мы потратили около $300 только на продукты, не считая еду вне дома. Потому что были опять всякие переезды, мы в Сибу ездили 5 дней, там жили, получали разрешение, потом переезжали сюда, тут в отелях, и, короче, так получилось, что у нас вышло больше. Плюс мы, ну, так всегда при переезде ты еще не знаешь цены, покупаешь что-то дороже, вот. В следующем месяце, уже в апреле, мы потратили всего $180 на продукты, но опять же, это учитывая, что мы покупаем мы покупаем всякую импортную продукцию, которая вообще в Азии, в Юго-Восточной Азии не стоит есть, типа сливочное масло, молоко, десяток яиц в день и так далее. Также мы часто ходим в супермаркет именно, а не на рынок, и поэтому если чаще ходить на рынок и не покупать вот эти ненужные продукты, то, я думаю, можно еще сильнее сэкономить и уложиться спокойно в $100-150 в месяц. Дальше траты как раз на раздел еда вне дома. Это кафе, это доставка и так далее. Или взять с собой и в кафе, и там дома есть, например. Опять, когда мы переезжали, мы потратили $170. Опять же, потому что мы жили там 10 дней в гостиницах, то есть мы не готовили. Мы часто потом мы приехали сюда, и нам все интересно, попробовать то, это блюдо вьетнамское, местное, в разных кафе. Вот, и поэтому было $170. Сейчас в апреле, наступил апрель, спокойный день, спокойный месяц, плюс карантин. И в итоге мы потратили в апреле $100. Ну, опять же, мы брали иногда доставку, мы звонили, заказывали, иногда мы ходили, куда-то брали с собой еду, пиццу иногда ели, еще что-то. Кальян даже один раз курил, вот, в кальянной. И, в общем, вышло $100. Вот. Для режима эконома, в принципе, либо можно не ходить вообще, есть в кафе, либо можно есть только в кафе, примерно если есть в местных кафе, где еда очень даже достойная и вкусная, то примерно будет то же самое, как вы выходите на продукты. Если именно есть местную дешевую еду, то за один прием пищи вы заплатите, может, $1 или $2 максимум. Вот, в зависимости от того, что вы будете есть. Поэтому, в принципе, $100-150 оно может хватить либо на продукты, либо на еду вне дома в местных кафешках. Вот. Мы совмещаем это не совсем как-то рационально, но так уж привыкли. Килограмм. Следующая статья – это транспорт. Эконом-режим мы можем сразу отмести, будет $0, $0. Можно ездить на велосипеде здесь. Здесь, кстати, многие ездят на велосипеде. Я видел много иностранцев, особенно в этом районе. И ездят на велосипеде, много местных используют тоже велосипед. Поэтому можно его использовать. Либо можно даже какой-нибудь баксов за 40 арендовать байк. Не самый свеженький. А бензин здесь стоит сейчас вообще копейки. Мы потратили $6 или $8 за месяц только на бензин. Полный бак стоит заправить где-то $1-1.5 максимум. Мы арендуем байк Honda Airblade за $60. Не самые свежие тоже модели. Вот. Хотя, если поискать в более мелких каких-то конторах, можно найти поновее. Вот. Хороший байк за $60. Виза. Для россиян виза делается бесплатно. Для других стран по приезду в аэропорте нужно заплатить $25. Как вот для Нави мы платили $25. Сама виза бесплатная, только
Перед тем, как прилететь, нужно распечатать, нужно заказать пригласительное письмо. Есть специальные сервисы, где можно это делать. Мы сделали. Цена зависит от того, на сколько она месяцев, и одноразовый въезд или мультивиза. То есть мы сделали одноразовый на 3 месяца, на 2 человека, вышло $12. Далее мы имеем право находиться здесь 3 месяца в стране, не покидая ее. Через 3 месяца нам нужно обращаться либо к агентству, визовому агентству, и он может продлить так, что вам не потребуется выезжать. Но, как правило, более дешевый способ – это просто выехать в соседнюю страну и вернуться обратно. Для этого вам потребуется примерно деньги только на билет, это где-то около $100, чтобы вылететь в соседнюю страну. Если эти $100 разделить на 3 месяца, получается по $33, то есть $33 в месяц на человека. Будем считать, что нужна виза. Это для россиян. Плюс 25 на 3 месяца – это для других стран. Есть какие-то варианты бизнес-виз и рабочих. Я в этой теме не осведомлен, поэтому, если вам нужно об этом узнать, просто гуглите, ютубьте. Непредвиденные расходы и путешествия. На эту статью расходов я заложил $100 где-то на путешествие и $100 на непредвиденные расходы. Но опять же, в марте, когда у нас был переезд, мы потратились на всякую ерунду. Вернее, не на ерунду, а на нужную ерунду, которую нужно было делать. В общем, половина этих расходов была вовсе не запланирована, и подробно об этом видео, как мы летели, и как Нави летела первый раз, кстати, тоже смотрите вот здесь по ссылке. Итого в марте на такие непредвиденные расходы мы потратили для переезда $560. В апреле же наши затраты вышли на путешествие это $0, и на непредвиденные расходы всего $28. В общем, на обычный расход я закладываю путешествие $100 и непредвиденные расходы тоже $100. Для эконома я бы оставил как минимум $100 на непредвиденные расходы. Пускай это будет какая-то медицинская помощь, больницы, ну или мало ли что. Кстати, страховкой я не пользуюсь, поэтому не буду о ней ничего говорить, потому что я ничего не знаю, что для эконома, что для обычного, поэтому я просто ее не включаю сюда, так что считайте это отдельно. Итак, комиссия, следующая статья расходов, тоже не совсем маленькая. Вот. Здесь информация, конечно, больше для фрилансеров, потому что я пользуюсь картой Пионер, которая для фрилансеров. И здесь, во Вьетнаме, подешевле выходит, чем на Филиппинах снимать деньги, потому что там за каждую транзакцию нужно было платить $5. И максимальная сумма снятия это было $400. Здесь я уже снимал $700 за одну транзакцию, это было нормально. Плюс здесь есть банк в банкомате, вот я пользуюсь VP банк, и там вообще банкомат не берет комиссию. Осталась только комиссия Пионера, которая была довольно-таки большой в этом месяце, $28. Мне списали за то, что я снял $700. Следующая статья для меня это $30-40 на софт. Да, я трачу примерно $10 в месяц, это VidIQ, VidIQ, это вроде называют у нас в России. Это сервис, помогающий разобраться с аналитикой YouTube. Вот, по хэштегам, в общем, не буду вас грузить. Потом сервис YouTube Музыка, $2 в месяц, просто чтобы слушать музыку. И MusicBed – это сервис для музыки, который я использую в своих роликах. Плачу где-то $14 в месяц. И примерно, не всегда, но примерно где-то $10 в месяц у меня уходит на сток-сабмитер для стоков. Спортзал где-то в месяц выходит $26 нам на двоих. Примерно столько же, сколько и на Филиппинах. Ну, там $20 было, если платить за месяц сразу. Вот, и... в апреле мы не ходили в зал, поэтому у нас затраты на нуле, а в марте было $26. Ну и давайте почитаем, сколько мы потратили денег на переезд в марте. Итого
вышло примерно $2660 за месяц. Да, это гораздо больше, чем я зарабатываю. Но там мы еще взяли всякие резервы, которые откладывали, плюс мы продали еще байк на Филиппинах. Так, и теперь траты за обычные карантинные месяцы в апреле. Жилье получается $280 и электричество $40. Продукты $180, еда вне дома и доставка $100, транспорт $68, путешествия 0, непредвиденные расходы $28, комиссия пока по старому способу $28 вышла, софт $45, так как я попробовал микросток тренды, не мог бы посоветовать его, потому что мне это особо ничего не дало. Итого примерно вышло $770 за апрель, 57 тысяч рублей или 20 тысяч гривен. Не особо много, учитывая, что мы особо не экономили. Не знаю, почему мне многие пишут такого плана сообщения под тем видео на ценах о Филиппинах. На $1000 можно и в России жить. И я такой, И чё? Я разве кого-то призываю жить не в России? Мне вообще все равно, я просто, как говорится, хорошо там, где нас нет, во-первых, и я просто делюсь информацией, подсказываю, какие здесь цены, насколько здесь можно жить, вот. А там уже вам самим выбирать, где жить. В России так в России. Я никого не заставляю никуда ехать, ни на Филиппины, ни сюда. Вот. Но здесь, кстати, в Юго-Восточной Азии, кстати, все-таки потеплее, это раз. Да и просто пожить в разных странах, прочувствовать разную культуру, это, мне кажется, прикольно, чем сидеть в одном месте, нет? И в заключение давайте почитаем, насколько можно здесь жить, если чуть-чуть ужаться и быть более экономным. То есть апартаменты по минимуму, я думаю, вам обойдутся в $100-150. Это если выбрать какое-нибудь не самое лучшее жилье, либо делить с кем-то площадь. Потом продукты или еда вне дома $100-150. Виза $33 на человека, но это никак не убрать. Транспорт от 0 до $40. Велосипед или взять какой-нибудь старенький байк. Непредвиденные расходы $100. Пусть туда входит прачка, медицина какая-нибудь, парикмахерская. И заложим комиссию, допустим, $10. Итого, немного округлим, и получается $350-500 в месяц для более экономного варианта. Это 25-35 тысяч рублей или 10-13 тысяч гривен. В общем, в заключение я хочу сказать, что если на Филиппинах вы тратите $1000, то здесь вы будете где-то тратить 700-800. По моим наблюдениям я могу заметить, что многие цены здесь ниже, чем на Филиппинах. Либо вы можете жить на ту же сумму, но с большим комфортом, как мы и платим здесь больше за жилье, но экономим на каких-то других вещах больше. Вот. И по сумме выходит у нас сейчас примерно так же, как и на Филиппинах. Просто с большим комфортом и в более крупном городе. Видео с плюсами и минусами или сравнение с Филиппинами я сделаю, наверное, позже, когда будет возможность посетить здесь больше мест, потому что пока мы были на карантине, мы в основном просидели в одном месте. Поэтому пока только рассуждения о ценах. Так что спасибо, друзья, за просмотр. Пишите комментарии обязательно, кто где находится и сколько у вас примерно выходит в месяц бюджет. Ну а мы скоро увидимся. Пока-пока.